Добрый день, мои дорогие подписчики. Сегодня с вами я, практический психолог Марина Линдхолм. И я обещала начать рассказывать про свою деревенскую жизнь, про какие-то простые вещи, с которыми я сталкиваюсь каждый день. И вот сегодня я хочу рассказать, как я отапливаю дом. Дом у меня деревянный, вот видно, да, что весь он обшит вагонкой. И внутри он из деревянного бруса. То есть дом теплый, дому всего лишь год. И в доме есть электрическое отопление, электрические радиаторы и вот такой камин. Значит, камин, идет на второй этаж труба, и на втором этаже тепло. И весь камин стоит здесь внизу. Когда нам делали этот дом, мы попросили камин побольше, вот его сделали побольше. Какие у меня здесь проблемы? Во-первых, пока камин топится, от него тепло, потому что он, вот видно, тонкостенный, обычный, такой металлический, не знаю, железный или какой он. То есть пока горят дрова, то тепло. Вот сейчас в доме 24 градуса, за бортом минус 15. Если не топить камин, в доме будет 19-20. Жить можно, но неприятно. Поэтому вот весь день я камин подтапливаю. Вот это то, что вот здесь вот тут вот такая полоска, это в прошлом году дрова я купила неудачные, мокрые, заледеневшие. И выкладывала вот сюда, вот на эту полку и на эту полку посушиться, чтобы они немножко подсыхали. Вот так вот колодцем таким выкладывала. Они сохли, пока камин горел. Ну и однажды какое-то одно полено соскочило каким-то чудом, я не знаю, как это получилось, ударило по этой дверке. И вот видно, что в дверке в этой, в стекле образовалась трещина, и даже видно огонь. Но я думала, что все, камин работать не будет, но он работает, потому что тяга идет из комнаты туда внутрь через трубу. Вот. Поэтому выглядит страшно, но жить не мешает. Ну, как я уже говорила, минус в том, что постоянно приходится подтапливать, иначе быстро все остывает, потому что этот камин очень тонкостенный, и он быстро остывает. И я думала о том, чтобы обложить его кирпичом или камнем. Но вот если посмотреть на основание, да, то сделан такой деревянный постамент. Вот такой вот деревянный постамент. И вся эта фигня вот стоит здесь на вот этом постаменте. И что там под этим постаментом, я не знаю. И у строителей уже не спросишь, потому что они уже уехали. Никакой документации такой нам не оставили. То есть я предполагаю, вот пусть меня поддержат мужики или, может, женщины хозяйственные. Я предполагаю, что летом нам придется вот этот вот камин снимать, убирать, разбирать какую-то часть пола, выпиливать, видимо, потому что здесь доска лежит сплошь. Выпиливать, делать фундамент под печь, а потом делать печь такую каменную. То есть, чтобы было тело печи, чтобы, ну, может быть, просто этот же самый камин обложить, но чтобы было что-то, что нагревалось и держит тепло, потому что реально остывает в течение там часа буквально. Ну и дом, конечно, придется утеплять. Летом по плану у нас утепление дома. Сейчас я покажу, как я вот эту вот операцию делаю. Операция камин. Вот. Чищу я этот камин каждый день, ну, утром, потому что вечером он горячий, на ночь я его натапливаю. Вечером он еще горячий. Вот. А утром я вычищаю золу. Дрова в этом году мы купили очень хорошие, березовые, сухие, горят мгновенно, вон прям разгораются, видно. Вот.
сейчас середина декабря, сегодня, по-моему, 16 декабря. И уже половину дров, которые мы заготовили, мы уже потратили. То есть нам дров явно не хватит. Но мы не знали, сколько мы будем тратить. Поэтому придется покупать. То есть приезжал очень большой ЗИЛ полный. Он нам говорил, сколько кубов, но я не поняла. Вот, поэтому придется подкупать дрова. Ну, с этим здесь несложно, потому что приедут и сгрузят, и на место положат. И, пожалуйста, на каждом углу стоят машины с дровами. То есть с этим у нас проблем не будет. Но дрова в этом году, никогда не думала, что я буду разбираться в дровах. Но дрова, на самом деле, я купила хорошие. Вот они такие березовые. Они не толстые, потому что в прошлом году мы купили дом зимой. Вот в прошлом году дрова купили вот в 2 или даже вот в 3 раза. Вот прям вот такие вот здоровые, плюс сырые. То есть их разжечь было невозможно. Вот такие вот небольшие. Видно, что они все с берестой. Вот такой сумочкой я их ношу. Они все с берестой, они прекрасно разгораются. И я приспособилась. Из обрезков, которые остались от веранды, я наколола вот такие вот чурочки, как бы это назвать, для растопки. Они абсолютно сухие, легкие, они загораются мгновенно. Я использую вот такой вот жидкость для розжига камина. Буквально там 2 столовых ложки. И все, горит как костер. Горит как костер. Ну, я вот еще сейчас открою дверцу, чтобы уже показать, как дрова разгорелись. О, жарко. Многие говорят, что так здорово смотреть на огонь. Я очень люблю огонь. И это первое, ну, в прошлую зиму это была половина зимы, в эту зиму я очень люблю сидеть вот здесь с кочергой. Вот моя кочерга. Вот, кстати, Жужа и Макс, которые очень любят играть, бегают. А Макс очень любит спать здесь, около камина в кресле. Очень люблю сидеть, шевелить бревна, смотреть на огонь. Вообще не пахнет дымом. Вот видно, что дым весь уходит. Тяга прекрасная. Но поскольку труба вся прямая, она и здесь прямая, и на 2-м этаже прямая, то мы, по сути, топим улицу. Плюс, конечно, что это все очень хорошо горит и очень хорошо вентилируется. А минус, что ночью, когда камин не работает, через него же выходит тепло. Я так предполагаю. Тут есть какие-то вот заслонки. Какие-то. Ну, я вообще что-то пробовала. По-моему, это ничего не работает. Не понимаю я, как оно устроено. Помню, что когда моя бабушка топила печь, она ее на ночь закрывала. Она следила, чтобы все прогорело, а потом закрывала, и в доме было тепло. Этот камин не закрывается. То есть я думаю, что он просто тупо за ночь вытягивает все. Но мне нравится. Я люблю здесь посидеть. Такое чувство, что это такая медитация, это такое расслабление, это... А бывает, с мороза придешь, сразу сюда, коленки, руки, ноги, лицо нагреваются. Моя дочь приходит, встает попой к огню, иногда греет спину, и это счастье. Вот. Сегодня хотела как раз рассказать про камин. Кстати, вот я показывала кочергу. У меня такой есть набор: кочерга, совок и метелочка. В прошлом году я это купила, и я помню, что я искала вот такой набор, или хотя бы кочергу, или лопатку. Я искала месяц. Вот реально не было в продаже. Пока я не наткнулась на рынке на рукастого дядечку, который продавал прям ручной работы, ручной ковки, кочергу, совок и метелочку какую-то. И все это у него было такое кривенькое, косенькое. Но я это, тем не менее, купила. А уже потом, в конце зимы, я нашла вот такой набор. Вот. Такая лопаточка, такая кочерга. Здесь у меня немножко все раскидано сегодня, потому что
Потому что, не знаю почему, потому что занята была весь вечер, работала, переписывалась, разговаривала. Ну, в общем-то, вот то, что я хотела рассказать. Сегодня 16 декабря 2018 года, минус 15, дома плюс 26, времени 12 ночи. То есть скоро мы будем уже, все это будет догорать. Я подброшу последние, в смысле крайние на ночь поленья, и мы пойдем спать, оно будет тут гореть. И где-то уже в 7-8 утра я проснусь, чтобы растопить печь, растопить камин, потому что дочь встанет, поедет на уроки, вот, чтобы уже было в доме тепло и приятно. Мужу не доверяю топить, это чисто мое. Мужу доверяю только дрова приносить. Ну вот, первый мой ролик из серии «Маленькие радости в деревенском доме», поэтому выкладываю на этом же канале. Как мне написали, не надо распыляться на 2 канала. Показывайте здесь, снимайте сюда. Ну, если кому-то интересно, вот как я живу, вот так вот я вот и живу. И напишите, отдельный канал открыть или на этом канале выкладывать. Потому что я знаю, что многие мои подписчики, они слушают вообще все подряд. Им просто нравится и интересно, как вот я что-то рассказываю, где я бываю, что я вижу. Я думаю, что мне есть что рассказать и много интересного. Всех обнимаю, спокойной ночи. И буду еще рассказывать про свой маленький домик в деревне.